Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео, друзья, мы уделим внимание зеркалу и поговорим о том, как правильно нужно относиться к зеркалу и что поможет вам избежать неприятных моментов в вашей жизни. Также почему зеркало и наша жизнь очень тесно взаимосвязаны. Вместе с вами разбираем эти моменты, поэтому обязательно рассмотрите это видео от начала до конца. Друзья, будет очень много полезной, важной, нужной и интересной информации. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. В каждом доме есть зеркало, и очень часто оно не одно. Конечно же, мы с вами смотрим в зеркала в течение дня, потому что нам все-таки без них тяжело представить современную жизнь. Но мы даже не задумываемся, что с помощью зеркала можно привлечь к себе как положительные энергии, так и отрицательные. Зеркало – это сильный энергетический предмет, о силе которого известно еще с давних времен. К нему всегда относились с опаской и старались выполнять все правила, которые связаны с ним. Зеркало способно вбирать в себя информацию, а затем отдавать ее обратно в течение определенного времени. Также важно знать, где в доме можно и где нельзя размещать зеркала, ведь от этого зависит энергетика, которая будет в нем присутствовать. Аккуратно нужно относиться и к старым зеркалам, ведь вы не можете проконтролировать, какая энергетика находится в этом зеркале и что оно вам преподнесет, когда попадет к вам в дом. И также аккуратно нужно относиться к подаркам в виде зеркала. Лучше никогда не дарите зеркала человеку, которому нужно зеркало, пусть сам его приобретет. А также не принимайте такой подарок, ведь с таким подарком вы можете изменить всю свою жизнь, к сожалению, не в лучшую сторону. Поэтому не рискуйте и лучше откажитесь от него, даже если таким поступком вы можете и обидеть человека. Вы знаете, с зеркалом связаны очень многие народные приметы. Среди них, конечно же, есть как и хорошие, так и плохие. Кроме того, перед тем, как вы выходите из дома, смотрите всегда в зеркало на себя и говорите следующие магические слова. Все задуманное сегодня в течение дня сбудется. Хорошее произойдет и мне повезет. Тогда ваш день будет удачным, и на протяжении дня произойдет событие, которое обязательно принесет вам счастье и удачу. А когда вы вышли на улицу и что-то забыли дома, знайте, это к неудаче. Поэтому, чтобы это избежать, зайдя домой, обязательно посмотрите в зеркало. Далее обязательно улыбнитесь 3 раза и скажите следующие волшебные слова. Неудачи нет места возле меня. День мой хорошо пройдет, и мне совсем сегодня повезет. Если вы будете смотреться в зеркало, на котором присутствует пыль, пятна, знайте, что неприятности и неудачи будут преследовать вас, и с каждым разом вы будете только усиливать их. Также всегда держите свое зеркало в чистоте, и тогда, глядя в него, вы будете окружать себя только светлыми энергиями, с каждым днем приумножая их. Счастье, удача, благополучие, стабильность и крепкая семья будут вам обеспечены. Не смотритесь в чужое зеркало. Таким образом, вы с его хозяином будете обмениваться энергетикой и можете подобрать ненужный для вас негатив. Также нельзя смотреться одновременно с другим человеком в одно зеркало. Так вы переплетаете ваши энергии и можете забрать себе неприятности, которые у этого человека на данном жизненном этапе присутствуют, отдав ему взамен свое счастье, удачу и успех.
А для того, чтобы улучшить свое финансовое положение, обязательно в левый нижний угол зеркала закрепите денежную купюру любого номинала и каждый день на протяжении 7 дней, глядя в зеркало, проговаривайте такие слова. В зеркале деньги отражаются, я в него гляжу, их в свою жизнь притягиваю, они у меня появляются и никуда не деваются. И вы знаете, деньги достаточно скоро начнут появляться у вас в вашей жизни. А вот если у вас есть надбитое или треснутое зеркало, каким бы красивым оно ни было, избавьтесь от него, потому что такое зеркало разрушает энергетику вашего дома и притягивает к вам не только разные неприятности, но и семейные проблемы и конфликты. Если вы разбили зеркало, не смотрите в него, так как в этот период оно излучает сильный негатив и способно вам навредить. Накройте его темной тканью, соберите и вынесите подальше от дома. А когда будете выкидывать, обязательно скажите следующие магические слова. Негативу распространиться не дала, его к себе не подобрала. Вовремя собрала и от дома унесла, где он не принесет никому никакого вреда. Нельзя и есть перед зеркалом, так как во время приема пищи человек способен с ней впитывать определенные энергии, которые его окружают. И если зеркало на каком-то этапе впитало негатив в себя, оно отдаст его в такой момент, а человеку, который его подхватит, не будет вести на протяжении 3 месяцев. Помните и о том, что если вы нашли зеркало, которое было потеряно, значит в вашей жизни произойдут приятные события. Обращаем ваше внимание, это будет только в том случае, если это было потеряно ваше зеркало. Если на улице вы увидите зеркало, ни в коем случае не поднимайте его, потому что это притянет к вам беды. Также не переступайте его, потому что таким действием вы соберете всю энергетику с него. Обойдите его стороной, так вы ничего не подберете. Также не стремитесь смотреть в такое зеркало. Предупредите также своих близких и родных и обязательно дайте такую инструкцию своим деткам, потому что очень часто именно дети любят баловаться и кривлять всякие мордочки, гримасы именно зеркала. Но вы ведь и ваши дети не знают, чье это зеркало и как оно может вам навредить. Поэтому научите детей своих ни в коем случае не смотреть в чужие зеркала, даже если оно валяется, и вы точно уверены, что оно не имеет на данный момент хозяина. Ночью также не смотрите в зеркало, потому что в это время потоки негативных энергий усиливаются, и таким поступком вы можете привлечь к себе столько негатива, что все, за что вы будете браться, будет иметь нежелаемый для вас результат. А вот утром хорошо смотреться в зеркало. Это наоборот принесет вам бодрость и окружит вас положительными энергиями. Помните и о том, что не нужно показывать детей до года в зеркало, иначе они будут беспокойные и капризные. Также не нужно спать и перед зеркалом, потому что во время сна зеркало будет отбирать силы и бессонница будет мучить вас. Также обращаем ваше внимание, что если в той комнате, где вы спите, есть телевизор, также на ночь накрывайте это материалом каким-либо, для того, чтобы именно зеркало, этот черный ящик, не тянул с вас энергию. А вот молодоженам нужно купить зеркало, но сделать это нужно вместе, так как семья станет еще крепче, а уважение и взаимопонимание будут постоянно в их жизни. Вы должны научиться относиться к зеркалу правильно, и тогда вы сможете не только избежать всевозможных неприятностей, но и привлечь к себе положительные энергии, а с ними и приятные моменты. Также
обязательно всегда смотрите за своим зеркалом. Помните, любое ваше зеркало в доме, в шкафах, особенно если это внутри, всегда должно быть чистое. Поэтому не только во время генеральной уборки, но и это очень важно. Поэтому, друзья, зеркало очень важно в нашей жизни, но также и важно, какие мы энергии отправляем во Вселенную, в космос. Поэтому, пожалуйста, будьте внимательны с зеркалами. Мы надеемся, друзья, что эта информация была полезна и интересна вас. Пользуйтесь этой информацией и распространяйте среди своих друзей, знакомых, близких людей. Пусть они также знают об этой важной и ценной информации. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, подписывайтесь, ставьте лайки. Мы с вами услышимся уже в следующем видео.